томат «Золотое колесо» – среднеспелый крупноплодный сорт для теплиц и открытого грунта. Формирует до 5 мощных кистей крупных оранжевых с нечеткими малиново-красными полосами плодов, массой 200-350 грамм. Мякоть малосемянная, средней плотности, сочная, ароматная. В разрезе желтая с розовыми полосами. Вкус нежный, с преобладанием сладости. Сорт хорошо реагирует на полив и подкормки комплексными минеральными удобрениями.